Елочка в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метели пела песенку, ты, елочка, бай-бай. Мороз мешком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз мешком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка, серенький, под елочкой скакал. Порою волк сердитый, вот трусцою пробегал. Порою волк сердитый, вот трусцою пробегал. Везет ваша котовенький, а в ревнях мужичок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. Срубил он нашу елочку под самый корешок. И вот она нарядная на праздник нам пришла. И много-много радости детишкам принесла. Ой, Дед Мороз, спасибо за такой чудесный праздник. Пожалуйста, ребятки. Дедушка Мороз, что тебе будет с елочкой? Ведь праздник-то закончился. Дедушка, ну ты же волшебник, придумай что-то, пожалуйста. Да, я волшебник, это вы правильно подметили. Ребятки, давайте я заберу нашу красавицу с волшебный лес. Пусть она продолжает меня радовать. Согласны? Уярно с елочкой будет жить в волшебном лесу. Дедушка Мороз, нужно сначала елочку разглядеть, а то ей тяжело стоять наряженной. Это верно. Давайте все дружно снимем игрушки и уберем в мой сундук, только осторожно, не разбейте. Я сниму желтый шарик. Я сниму фиолетовый шарик. Дедушка Мороз, а как же снять звезду? Она же так высоко висит. Сейчас я скажу все свои волшебные слова, и звезда окажется в сундуке. Покружись, полетись, звезда с елочки снимись. Ура, Дедушка Мороз, ты настоящий волшебник. Ну вот, ребятки, пришло время отправляться с нам с елочкой в свой волшебный лес. До встречи в новом году. До свидания, Дедушка Мороз. Прощай. Счастливого пути. До свидания, Дедушка Мороз. Прощай. Хорошего пути.